Слушайте, она у нас уже целый год. Кто рад? А чё вы на меня смотрите? А кто сказал? О, какой классный! Гроб хрустальный на дороге валяется. Давай подберем. Нет, ну ладно, она храпит. Еще ведь этот гроб хрустальный резонирует, а? Надо его газетами проложить или поролоном. Вот у меня богатырь знакомый, 33 года на печи пролежал. Хоть бы звук издал. Да издавал он, знаешь. Хорош. А можно перфоратор вырубить? Да нет у нас никакого перфоратора. Сколько раз можно говорить? О, ты же колдунья. Ну, Можешь ее расколдовать? что у вас? Храпит. Может, это не она храпит? Всякие случаи бывают. Вот у меня знакомый богатырь на печи лежал 33 года, вонял. Думали, сдох. А потом оказалось, мышь в печи сдохла. Да точно она храпит. Надо ей голову отрубить. Она же головой храпит. А отрубим голову, ей нечем храпеть будет. Это математика. Да, но мы, если голову отрубим, она же это умрет. А ты со своей анатомией в мою математику не лезь. Так не возьмет ее Елисей без башки-то. Попробуй так. Не-не-не, не возьмусь. О, похоже, Елисей едет. Как бы ему нашу бабу-то втюхать, а? Да втюхаем. Нам же втюхали. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Слушай, у нас не обязательно стихами говорить. Да? Свобода. Дай принцессу мне скорее, чтобы стало веселее. Мышечная память. Где? А, вот, да? Какая-то страшненькая. Страшненькая? Ты как не в сказке родился. Вон мужики, богатыри, ходят по болоту. Жаб целуют, от нечего делать. Хотя рядом живет интересная колдунья. Жабы денег не берут. Ну все, давай, целуй и забирай принцессу. Ну? Что целуй? У нас по нашим законам человеческим до свадьбы целовать нельзя. Проблемка. Слушай, а может быть ты ее не в засос, а? Нет, нет, нет. А может только в нижнюю губу, а? Нет, нет, Верхнюю. нет, Может, лизнешь? нет. Ну тогда свадьба. Да что за звуки? Ваш купец, наш товар. Венчается рабоспящая царевна. А что, нас ведьма будет женить, что ли? Конечно, мы же в ЗАГСе. И раб стихосложения Елисей. Согласен ли ты, Елисей, терпеть свою жену в горе и печали, в тишине и в храпе? Че? Да ничего. Согласен, нет? Да, да. А ты, невеста, согласна ли выйти замуж за жениха? Согласна. Объявляю вас мужем и женой. Ваш первый брачный поцелуй. Долго я спала? Год. Храпела? Нет. Подожди, стоп. Не храпела? Не, моя храпела. Вы что, все, отменяется. Другая есть невеста, нет? Не может быть, как бы... Нет, чтобы так за год изменилось, да такого не бывает, чтобы... В сказке бывает все. Как и в жизни. Целуют красивых, а женятся на умных.